Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Дорогие мои зрители, всех вас сердечно благодарю за ваши лайки, хорошие добрые комментарии, за вашу поддержку, за ваши просмотры. Земной вам поклон! Давайте сегодня сделаем отсыпочку на вас. А тема звучит так: к чему готовят, ведут вас высшие силы? Загадайте, пожалуйста, на себя и давайте вместе посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Ой, какие красивые знаки вышли. Особенно в венце, но это же просто красота. Так четко показали. Давайте начнем с венца. Вот действительно, да, не с корня, а с венца. 3 знака, 3 события, 3 ситуации. Либо они все вместе у вас отыграются, либо какой-то последовательности, либо одна из, например, либо 2 из отыграются. Но вы все разные, к сожалению, это общая отсыпка. Но раз вы сюда попали, значит, эта информация для вас. Смотрите, здесь женщина сидит, либо мужчина сидит, да, и что-то делает. Причем делает такое грандиозное, интересное. Человек полностью себя реализует. Человек нашел себя, нашел свое место. У одних отыграется как новая работа, новый вид деятельности, новая активность на кого-то, для себя, сам на себя, да, по-всякому отыграется. У кого-то отыграется какое-то новое хобби, новое увлечение. То есть это то, что вам будет приносить и радость, и, например, материальную выгоду. Да? То есть какое-то прям свое место под солнцем, да, вот вы его находите, и вы этим с любовью, с радостью, с удовольствием занимаетесь. И плюс, смотрите, вы еще себя этим обеспечиваете, то есть денежкой себя обеспечиваете. Так, второе событие связано с личной жизнью. Смотрите, здесь женщина с мужчиной, но при этом она, знаете, управляет процессом, а мужчина, он ей подчиняется. Знаете, как говорят, в рот заглядывая, да? Девушки, женщины, если вы уже в паре, в отношениях, то мужчинка, он ручной, он будет делать все, что вы скажете, все, что вы пожелаете. То есть он будет жить, в прямом смысле слова, он будет жить для вас, да, ради вас. То есть это очень классная позиция, это семейное счастье, это гармония. Но это правильно, да, когда люди любят, ты живешь для него, он живет для тебя. Это естественно, так и должно быть. Девушки, женщины, кто без отношений, мужчины, кто без отношений. Я вас поздравляю, здесь прекрасная пара, причем пара очень любящая. И опять же ситуация, когда мужчина отдает свою жизнь, свое сердце, свою душу в руки женщины. А женщина очень классная, очень мудрая. Она отвечает мужчине взаимностью. То есть она не пользуется этим мужчиной, она отвечает взаимностью. Вот как ты ко мне, так и я к тебе. Вы друг друга вот абсолютно зеркалите. Вы друг другу просто идеально подходите. Вы как, я не знаю, единое целое, просто по-другому и не скажешь. Если были какие-то обстоятельства, да, например, вы были на расстоянии, были какие-то помехи, были какие-то третьи лица, какие-то запреты, блоки, да, вот не могли бы сойтись, по разным обстоятельствам, то здесь четко показано, что именно женщина найдет выход из этой ситуации. Именно же с легкой подачи женщины все эти преграды, все эти препятствия просто рухнут. Рухнут, и пара очень счастливая, пара любящая. Смотрите, 2 моста друг на друга нашли. То есть это знак идеально счастливой пары. Да? Вы будете счастливы, вы будете в паре. И ничто не сможет ни изменить, ни помешать этому. То есть очень классный знак. Так, и третий знак, он просто идеальный. Здесь женщина, которая правой рукой держит ребенка. То есть все будет так, как вы хотите. Вы хотите забеременеть, вы забеременеете. Вы переживаете, например, за своего ребенка по разным причинам. Все будет хорошо, вы правой рукой держите. То есть вы совсем справитесь. Вы
своего ребенка держите рядом с собой, с правой стороны. То есть все будет замечательно и все будет хорошо. Если вы, например, уже не в детородном возрасте, либо не собираетесь заводить детей, но вы женщина, и вы смотрите мою отсыпку, то этот знак вам обещает новый этап вашей жизни. То есть дети, либо это в прямом смысле слова дети, либо это какие-то обновления, новизна, по-новому, с чистого листа, да, с нового этапа, так у вас идет. То есть прекрасный знак. И смотрите, здесь еще вы под защитой высших сил. И вы эту защиту будете ощущать, реально ощущать. Это не просто слова, да, или вера, что ой, высшие силы меня защищают. Нет, вы это конкретно будете ощущать, конкретно. И кому повезет, тот даже прям почувствует, да, почувствует, что вот идут люди, да, там, например, там скользко, идут люди, впереди вот шли, упали, а я раз и прошла, даже не почувствовала. То есть защищают. Это очень классный знак. Вы под покровительством и защитой высших сил. Кто хотел действительно жизнь начать с чистого листа, да, вот обновление, оно ждет, оно будет, оно уже, смотрите, по правую руку, вы с правой стороны держите. То есть это на благо, это так, как вы хотите, без всяких там сюрпризов, неожиданностей. Вот к чему стремилась, к тому и пришла. Такой момент идет. Если вы мужчина и смотрите мою отсыпочку, то у вашей женщины настоящей, либо будущей, да, может быть, вы сейчас в браке, либо вы, например, одиноки, да, обязательно будет вот такая счастливая пара, и ваша женщина особенная, этой женщине уготован особый путь, а вы рядом с ней, вы с ней это разделите. То есть все улучшения, все начинания, все обновления начнутся с женщины. Так идет. Так, ну теперь давайте пойдем по порядку. Здесь очень острое событие, очень такая, знаете, взрывная ситуация. По-другому здесь не скажешь. Но не бойтесь, не бойтесь. Здесь все хорошо закончится. Ситуация стресса, но именно в этом стрессе вы как-то сможете сгруппироваться, вы как-то сможете проявиться, отличиться от всех других людей. Ну, допустим, на работе, да, на работе какой-то аврал, что-то происходит, там все бегают, паникуют, там кричат, за голову берутся, волосы на себе вырывают. А вы такая встаете и говорите: так, спокойно, сейчас разберемся, и начинаете разбираться. Люди, обалдевшие, на вас смотрят, пошевелиться не могут. А вы берете и делаете, да, вы себя в кучку так собрали, да, в кулачок так сжали, да, и, как говорится, вперед из песни. Пример, да, вы покажете пример. Там все обалдеют от вас, все ахнут. То же самое может происходить в семье, да, какая-то паника, какая-то истерика туда-сюда. Вы встаете такая: так, а ну спокойно, делаем так, и все такие притихли, вас слушаются. Такая ситуация может возникнуть где угодно, но вы именно как закаляетесь в этой ситуации, вы себя показываете вот такой, какой вас задумала природа, сильной, смелой, мужественной и очень-очень активной. Да, человек, который ничего не боится, человек, которому море по колено, понимаете, вот такой вы себя покажете. Вы не только всех окружающих заставите себя уважать, но и сами себя уважать начнете, сами себя начнете и любить, и ценить, и хвалить. Наконец-таки, да, наконец-таки вы начнете это делать. То есть высшие силы специально уготовят вам такую кризисную ситуацию для того, чтобы вы себя раскрыли целиком и полностью. Кстати, у кого-то в таком кризисе, в таком стрессе даже идет открытие дара, вашего личного дара, которым вас наградили высшие силы. Кому-то по роду передался, кому-то высшие силы в награду дали за прошлое, например, воплощение. Но вот вы его в себе откроете. Так жили и не знали, что вы способны на какие-то уникальные вещи. А тут раз стрессовая ситуация, пиковый момент, и вы такая бац, и проявили себя. Но это очень классное событие. Вы здесь просто на пьедестале стоите. Да, в левую сторону смотрит нога. Это говорит о том, что это будет очень неожиданно. Да, здесь какие-то вот острые пики, ошметки летят, искры, там туман, дым. Но вот вас именно этот момент закалит. Если не стресс, если нет таких пиковых значений, то вы не раскроетесь. Мои хорошие, ну вы тут бояться не будете, вы как-то быстро прям сообразите, что вам делать надо, и всех удивите. И, конечно же, прежде всего себя удивите. Так, левая сторона. Ну, в левой стороне у меня здесь аист. И здесь история, знаете, вот
синица и аист. Это касается не только мужчин, да, это может касаться чего угодно. У вас есть мечта, и это аист. Вот вы к ней стремитесь, вы этого хотите. Будь то какой-то конкретный мужчина, будь то какая-то ситуация, будь то какая-то покупка, ну, опять же, что угодно может быть. Вот вы за этим аистом прям бегаете, ножки сбили, устали, да, на выдохе находитесь. И тут вам открываются, спадают эти розовые очки, вы понимаете, зачем мне этот аист нужен? Ну зачем мне этот аист нужен? Он прожорливый, он вонючий, да? Он постоянно куда-то там улетает, его надо ждать. Зачем мне аист? Вот синичка, она уже сидит у моих ног. Вот зачем я бегаю, зачем я гоняюсь? То есть идет прозрение и такая четкая, трезвая оценка ситуации. Вы сами обалдеете от того, как это все вам откроется. Девушки, женщина, вот серьезно говорю, у кого-то есть увлечение, да, мужчина увлечение, ну, либо мужчины, да, женщиной какой-то увлекаетесь, а она вот такая, знаете, как перелетная птичка, да, сегодня здесь, завтра там, сегодня настроение есть, весь вам тут улыбается, перед вами там кланяется, а, например, на следующий день все, на телефон не отвечает, смс вообще не читает, да, куда-то там завеялся с друзьями, с приятелями, знаете, как след пропал. То есть как игра какая-то странная идет. А вы все переживаете, думаете, ой, он же меня не любит, либо ой, она меня не любит. Вы стараетесь, да, надо же как-то себя показать, да, надо же как-то обозначить свою позицию. Тут вы понимаете, блин, а зачем он мне нужен, да, зачем она мне нужна? Если она, либо он так себя со мной ведет, да, где уважение, где любовь? И вы понимаете, что человек просто пустой, ничего из себя не представляет. Да, внешность, оболочка, за которой пустота. Пустота в лучшем случае. А в худшем случае еще какая-то токсичность присутствует. Да? Вы трезво оцениваете ситуацию. Ну а по этой синичке, скорее всего, человек, который уже есть в вашей жизни, который, может быть, там ходит, молча вас любит, либо пытается вас добиться, да, но какими-то не наглыми там способами, методами, а очень так, знаете, спокойно, лаконично, по-доброму. И вы понимаете, господи, что же я делаю? Зачем мне этот журавль, если вот она синица, причем уже возле ног сидит. Сидит вот такая, смотрит и ждет, скромненько сидит и ждет. То есть отрезвление, розовые очки вон, и да, понимание, что мне это не надо, я этого не хочу, это вообще для меня не полезно, а то и вредно. А вот это, оно уже вот оно в моих руках. Да? Бери, пользуйся, бери, будь счастлив. Слушайте, вы настолько поменяетесь за ближайшее время, вы настолько, знаете, как переосмыслите все, что с вами было, и все, что с вами есть. И еще все то, к чему вы стремитесь. То есть вы как другим человеком станете, как вырастете, ну реально вырастете. Может быть, по паспорту вам лет мало, да, но вы настолько прокачаетесь, что вы будете себя чувствовать очень таким опытным человеком, который не одну жизнь прожил. Да, вот так у вас идет. Мои хорошие, кто уже в меня в возрасте, да, кто постарше, например, моего возраста, то, знаете как, протрезветь никогда не поздно. Да, розовые очки снять никогда не поздно. Вы сначала себя поругаете, а потом скажете, а нет, а все-таки я молодец, а все-таки не ошиблась, да, либо не дала себя загнать в какие-то вот грехи, ошибки и нехорошие вещи, да, мягко скажем. То есть отрезвление, становление, рост, развитие. Но если коротко сказать, то поумнеете. Вот не обижайтесь, конечно, но вот именно так и идет. Аиста прогоните, а синица его, я думаю, без меня разберетесь, что делать. Так, правая сторона. С правой стороны здесь тройка вышла очень классная. Тройка, а за ней еще две тройки. Но это учеба, это знание, это развитие, обучение. У вас одно обучение сменяется другим обучением. Высшие силы хотят, чтобы вы развивались. Высшие силы хотят, чтобы вы работали, чтобы вы чем-то занимались, чтобы вы себя прокачали именно в ментальной сфере. То есть у вас очень классный интеллект. Он не зацикленный, он пытливый.
Главное, чтобы вам было интересно. Вот когда вам что-то интересно, какая-то тема интересна, вы же туда головой ныряете, да? Вы сами не замечаете, как вы учитесь и прокачиваетесь. Вам идет именно такая наука, да, которая вам нравится, да, тема вам нравится, тема вам интересна. Плюс вам будут посылать очень классных учителей, которые не по книгам вам будут там рассказывать там скучные темы, а именно на каких-то классных жизненных, там, не знаю, историях, да, примерах жизненных. И смотрите, для кого-то из вас идет в будущем ситуация, что вы из ученика станете учителем, да, преподавателем, наставником. То есть сначала обучитесь, как опробируете это все, попрактикуете, а потом начнете и сами учить, обучать. У вас очень это классно получится. Вы очень коммуникабельный человек, вы очень дипломатичный человек. Да вообще вы к любому можете найти подход. Сейчас, может быть, вы не совсем это осознаете, либо не считаете, что у вас есть такая способность, талант. Но поверьте, в будущем я вижу вас как преподавателя, человека, который пустые головы заполняют очень классной, важной и полезной информацией. Кто-то, кстати, ну вот именно смысл жизни своей найдет именно в преподавании. То есть настолько это вас затянет, настолько вам это понравится, прям скажете, да, я на своем месте, круто, классно, я наконец-таки нашел себя. Мои хорошие, учиться никогда не поздно. В вашем случае это еще очень-очень полезно, чтобы в будущем вы сами могли делиться, передавать свои знания не только своим близким, там, детям, внукам, но и нуждающимся в информации, в знаниях, действительно в каких-то практиках. Хотят высшие силы, чтобы вы делились, и тем более вы, как, знаете, говорят, учитель от Бога. Да, это про вас. Все вы, кто зашел на мою отсылку, мужчина, женщина, возраст, неважно. Вот вы сюда зашли, здесь четко по этим двум тройкам, да, показали, вы учитель от Бога. И здесь нолик вышел. Воля Создателя на то, чтобы вы обучали других, на то, чтобы вы обучились сами и в будущем обучали других. Мне очень нравится эта отсыпка, мне нравится эта энергетика. Я аж тоже немножко разволновалась, потому что очень редко такие замечательные знаки я вижу. Вам, мои хорошие, я искренне желаю поскорее достигнуть всего того, что нам здесь показали, ничего не бояться, верить в себя и идти только вперед. Это ваша судьба, это ваше призвание. Вы непростой человек, и таких людей, как вы, крайне-крайне мало, и они очень нужны на этой земле. Вы нужны людям, вы нужны будущему, вы очень нужны высшим силам. Вы как помощники высших сил, да, представители высших сил на нашей грешной земле. Мои хорошие, берегите себя, верьте в себя, все получится. Всем спасибо за внимание, всем пока-пока.